Последний. Я последний. Скафандр поврежден.
Ты сам. Есть 15%. Есть 30%.
Правду тебе никогда не узнать. Боеприпасы кончились. Обманул тебя, я обманул тебя. Обманул тебя, я обманул тебя. Обманул тебя, я обманул тебя.
Обманул тебя. Я обманул тебя. Обманул тебя. Я обманул тебя. Обманул тебя. Я обманул тебя. Обманул тебя. Я обманул тебя. Обманул тебя. Я обманул тебя. Обманул тебя. Я обманул тебя.
тебя, я обманул тебя. Скафандр поврежден. Состояние здоровья критическое. Теперь, теперь. Теперь, теперь.
Боеприпасы кончились. Боеприпасы кончились. Гордон Фриман живьем. Я взял на себя смелость разгрузить вас от оружия, тем более, что большинство его было собственностью правительства. Что же касается костюма, то я думаю, вы его заслужили. Скоро пограничный мир станет нашим, благодаря вам. Вы там неплохо поработали. Я удивлен. Вот почему я тут, мистер Фриман. Я посоветовал вас моим работодателям, и они разрешили предложить вам работу. Они согласны, что у вас бесконечный потенциал. Вы доказали, что вы человек действия, поэтому я не думаю, что у вас будут долгие колебания, что делать. Войдите в портал, и я приму это за да. Иначе... мне придется тогда предложить вам безвыигрышный вариант. Хуже, чем то, что вы пережили. Время выбирать.
это время выбирать. Мудрый выбор.